Зачем ты проделал все это со мной? Ответа не будет, не надо. И не отвечай мне холодной войной и прочими знаками ада. Гибридной любви выступают полки. Полковники помнят, что им не с руки. Не слать золотую разведку, не всю ФСБшную ветку на твой выходной. К тому же все время жара и дожди, и мать занимала соседку. Когда он вернется, убив моего кота, чудовищным тормором занята, парирует ветка. Не ждите его, блин, не жди. Все женщины знают, начнется с чего. Ведут в фронтовую тетрадку, в линейку и в клетку. Зачем ты послал меня в эту тюрьму? В Донбасске народный застенок, Одесса в тумане, и чайки в дыму, и снимок у бабьих коленок у Черного моря. Мы ровно такое видали давно, у разных нас ставили шконок. Я не глотаю такое дерьмо, дешевый погонок. Как в хрониках старых и старых смертях я вижу свою лисистрату, лисицу, сестру и утрату. Она говорит тебе, глупый котяр, не дам ни отца, ну так, не согуляли с одним пацаном, а сколько нелепых последствий. Как нам рассказал бы один астроном, в годину немыслимых бедствий. Такие в Европе стоят города, и ангелы их, как большая вода, смывают кровавые плиты, что утро со щеткой и мылом стирают нечистые силы. Ничто не забыт, никто не забыт и ничто не забыт. Астрологи Праги, Берлинский десант, небесные граждане Львова, варшавский поэт и варшавский курсант, и данное Господу слово. Я никому не хочу победить и больше того отдавать. Не тех, кто убиты при шпрее в попытке победы назад. Не тех, кто сегодня идейно сидит в донбасской траншее с обеих сторон. И не прочих убийц и засранцев. Ни умник никак не спасется, ни лапоть. Закат, как всегда, померанцев. И адские стаи железных ворон, и штирлицы тянет жестоко блевать. Сшивают миры, и над нами висят святые при каждом приходе, и требуют с наших слова, и наше последнее слово в кровленой кремлевской колоде, среди обезумевших в клетке Олесе. Внимательно мертвые к нашим делам, в периоды правых повторов, и сердце бессмертное напополам, и снег его голод и голод. Забыла. Я предупреждала, что героев будет много, и что они разные совершенно. Полярным углом. И тоже из этой истории. Мы ехали шагом, мчались в боях, и гимн Украины внесли на куя верховную раду, горящий кабин, командный за счет плюс один. И песенку эту играет трубач на зимней дороге. Мария, не плачь. При каждом рассвете, при быстрой ходьбе, она говорит о тебе. И смерть не пробачена, вспомни ладу, кровавую надпись на бизнес-стене. И твой музыкант поднимает елду, и белая кость на моем кистине. И в жидких кроватках дрожат буржуа, когда в одиночку, когда от труа. Среди итальянских фальшивых картин мы вас не достали, скотина. Все лучшие люди ушли на восток, активы в России, хороший кусок. Скажи шоколадный, футбольный, ответь, давно ли по-кремлевски мы бросили петь? Не ваши мозги вытекали в песок. Конечно, его как никто виноват, но все вы его дерево, и я его тонкий колосок. Скажи мне, Украина, не в этой лжи твои погибали князья и пажи, и вера, и тайна, и память, и злость, и аристократы, и черная кость, попы и солдаты, крестьяне и власть, кто умер, лежит. Скажи, западенец, наследник купа, как ты себя мнешь, шантропа, какая страна тебе ныне близка? Из этого рушения, блядь, полоска. Какая тебя задевает строка бездарного злого партнера? Переживаю за тебя, за дурака. Тяжелый случай.